Первые сосульки. Значит, мороз. Все началось. Даже на солнышке не тает. Ну все. Холод, холод, холод. Всем привет-привет. Я вернулась с работы. Время 1 ночи. И, как всегда, перед сном, неважно сколько времени, я пью кефир. Вот такой кефирчик 3,2, пожирнее. Вообще обожаю кисломолочные продукты. Сейчас налью себе кефира. Вот так вот. И, конечно же, не без этого. У меня круассанчики. Вот такая темная начиночка, прям сильно темная, шоколадная. И миндалевая начиночка. Такие мягенькие, кровенькие. Я вся в сахарной пудре. Сейчас вот получу удовольствие и с отличным настроением в теплую постельку. Завтра я выходная, буду спать сколько хочу. Так что мне приятного аппетита. Если я не съела перед сном такую вкусняшку, значит, день прожила зря. Ну, в принципе, я это ем с утра до вечера, но перед сном обязательно. Так что все. Мне приятного аппетита. Прелесть. Просто прелесть. Пудра в разные стороны. Я просто балдею. Такое сочетание кефир и сладкая булочка или круассан. Обалдеть. У меня 2 штука, и мне будет мало. Но перед сном, я думаю, достаточно. Как говорят, надо выходить из-за стола с чувством голода. Не, ну действительно, для меня это капля в море. Если вы заметили, то я вот именно от булочек, вот такого всего печеного, ловлю такой кайф. Я в Турции не вылазила с кафе. Кстати, я в пижамке. Уже все. Приняла душик. Пижамки. Тихо, спокойно. Знаю, что завтра выходной. Так что ловите удовольствие, кайф от того, что любите. Не отказывайте себе ни в чем. Еще не доела шоколадный, уже подбираюсь с миндалевой начиночкой. Аромат какой. Ну все. Не буду вас больше дразнить. Доедаю. И в постелечку. Ну все, я уже в постели. Увалю сейчас свои подушечки. Кстати, я их сама все делала. И у меня вот такой светильничек-ночник. Тоже дело моих рук.
Так что все, мне спокойной ночи. Всем пока-пока. Всем привет-привет и добро пожаловать. Всем воздушный поцелуйчик. Я сегодня спала до 3 дня. Это шугань. Я подскочила, не понимаю, куда бежать, за что хвататься, что делать. Вообще в каком-то другом измерении. Я до сих пор, уже 8 вечера, я не могу понять. Хотела сегодня записаться в парикмахерскую, навести порядок наконец-то с волосами. Я пролетела. Я просрала полдня. Ну, конечно, я пробежалась. Дела какие сделала. Слава богу. Сейчас дома хватаюсь за все. Одним словом, хочу все успеть. Блин, у меня еще такое освещение дома. Лампочка супер дорогая, которая работает год и больше. Но освещение... Мне в комментариях пишут, почему так темно. Но свет на всю катушку. Еще и подсветка на телефоне. Я не знаю, почему выглядит это темно. Вот такие лампочки. Думала, как лучше, получилось как всегда. И сейчас у меня поменялся график работы, потому что опять проблемы с людьми. И я отдыхаю всего лишь 2 дня и буду вкалывать. Короче, жить на работе. Настраиваюсь, готовлю себя. Надо. Беру вас с собой в кухню. О боже, у меня все как всегда. Все крутится, все вертится. Прибежала домой, давай быстрее менять фильтр, потому что без чистой воды ни туды и ни сюды. Беру я вот такой вот на барьер. Классик или стандарт. Но стандарта не было, я взяла классик. Уже поменяла, уже на 3 раза пролила воду. Все, водичка чистая в доме есть, ура. Наконец-то оно постиралось. Я вообще не представляю, если у меня не будет такого волшебного стаканчика. Намыла яблочек, купила, лимончик сейчас порежу. Да, там мои витаминочки, которые я пью каждый день. Йод Актив и комплекс витамин Гендивит. И сейчас буду пить я травяной чай красный, чтобы почистить шлаки. Я это делаю раз в месяц. Это такой красненький, кисленький чаек с чем-нибудь сладеньким. Одно удовольствие. И я вам сейчас покажу. Вот такая вот упаковочка. Вот такая упаковочка. Да, он называется «Похудей», но это совсем не «Похудей». Это травяной, цветочный. Там все. Там цветы, листья, трава. Короче, целый сбор. Это просто для очистки кишечника, шлаков. Чистит на ура. Очень сильный чай. Советую. Ну, раз-два в месяц его достаточно. Производитель Россия. Так что обратите внимание. О, Господи. Пришел сын. Наводит порядки, так как мы купили ему ноутбук, а компьютер он складывает, убирает. Вот, будь здоров. Короче, в комнате кабардак. Сейчас будем наводить порядки, все складывать, убирать. Ну, вот такая вечерняя суета. Теперь я полезла наверх. Скалолазю. Достаю подставку для ноутбука. Ой. Иди забери-то, она ж тяжелая. Вот так вот. Места мало, комнатка маленькая, приходится все запихивать по нишам. Ой. На. О боже, держи. Вот так вот. Выдуваем пыль подставкой. Вон она выдувается.
так хорошо, да? О, Боже. Устанавливаем одни провода. Вот такой вот. Хочу показать вам просто, какой ноутбук мы купили. Дорогое удовольствие учеба. Пришлось для учебы купить новый усиленный игровой, а он дорогущий, как зараза. Но зато фирменный. Не знаю, насколько его хватит. Вот такой вот супер-пупер. Все, приготовила ужин для сына. Вот такой супец со шпинатом. Рисок с куриной грудкой в горчичном соусе. Ну, конечно же, яичко, соленые бочковые огурчики, хлебушек. Артур, все готово, можешь идти. Вот так вот. Мама не сделает, сам никогда не поест. Вот такой вот получается красный травяной чаек. Он такой цвет красивый, прям красный-красный. Кисленький, прикисленький. Вот он, этот фильтр-пакет. Чего там только нет. Листики, травка, цветочки. Я уже запарила. И сейчас я буду чистить шлаки. В прикусочку вот с такими печенюшками-трубочками, где шоколадная начиночка. О, Господи, ну что ты тут порядки наводишь? Ну, молодец. Сидит как мышь. Сейчас я тебе помогу. Без мамы как без рук, да? Не хочешь, чтобы я его снимала? Стесняется. Черт-те что. О, молодежь пошла, да? Все боятся камеры. Чего ее бояться-то? Ну вот. Уже все подсоединил. И подставочку, и проводочки. Освободил место. У нас здесь раньше стоял компьютер у него. Ну вот, пришлось купить вот такое дорогое удовольствие. Дело в том, что дома есть и ноутбук, и 2 планшета, и компьютер, но все это не то. Ну, мы, конечно, знали, куда поступали. Дизайнерское — это самое дорогое обучение. И потребовался ноутбук усиленный, профессиональный, по всем там параметрам, требованиям. Конечно, дорогое удовольствие, я вам скажу. Цена космос, нереально просто пойти и купить. Поэтому я залезла в долги, взяла в рассрочку. Но другого выхода нет. Надо, чтобы ребенок получал образование, учился. Так, сейчас уже ночь. Как всегда, я не сплю. Ой, и как всегда у меня ночью жорево, беспорево. Уже кефир с плюшками пила, чай с печенюшками, ужинала. А сейчас подкрадываюсь к холодильнику и достаю свое шоколадное любимое мороженое. Да, кстати, я как-то видео говорила, что на новогодние праздники я всегда пишу желание на листик и прикрепляю к холодильнику и жду исполнения. Вот у меня уже несколько пунктов исполнилось. Хочу поехать в Турцию, съездила. Хочу, чтобы сын поступил. И хочу успехов на YouTube. То, что я на YouTube, то, что я стараюсь, уже есть. Но успехи у меня еще впереди. Так что вот так вот. Осталось 2 желания. Не знаю, буду надеяться, что и они сбудутся. Вот мое мороженка. Пойду сейчас лакомиться. Жалко, что у меня джемик закончился. Я еще джемом люблю поливать. Пока я дома ходила, бродила, посмотрела в окно. А там-то снег, посмотрите, все замело.
Машины в снегу, дорожки в снегу. Все беленько. Офигеть. Смотрите, валит снег. Все деревья уже белые. Ой, как не хочется зимы. Блин, сижу, печалюсь. Очень обидненько. Так хочу уже выйти в прямой эфир, поболтать с вами, поотвечать на вопросы, пообщаться с вами, мои зрители и подписчики. Но оказывается, только с 1000 можно. Осталось совсем чуть-чуть. Люди, дайте мне выйти в прямой эфир. Подписывайтесь. Welcome. Я вас жду. Короче, рекламирую сама себя.